обратить внимание, что э, начертание каждой руны оно такое, угловатое, то есть такими палочками. Как бы, э, эти э, знаки было очень удобно э, палочками на глине делать э, письмена. То есть самое древнее руническое письмо, которое зафиксировано, это 300, 300 лет до нашей эры. Это было надписано на конечнике. Вот этим руническим письмом уже была написана надпись. То есть э, руны — это основные руны, э, то есть начертания, но они могут быть дополнены Точечками, вот, например, э, в нашей славянской традиции э, добавляются крапочки. Такие, что вы обратили внимание на некоторые знаки, на некоторых символах вот, точки. Это ну, тоже как вариант каких-то букв ну, из, из слов. Ну, на самом деле руна — это энергия. То есть, это как ирония. То есть нельзя сказать, что это буква. Ну, можно же, конечно, по начертанию видно, что похоже на «бы» или на «вы». Да? Это буква «ты», «тейлос», так называется руна на «ты», значит, и буква «тейвас», то есть «райда», буква «р», «кана», то есть палочку дорисовать будет «ка». Ну, а далее. он си. Да, mm -hmm. вот как бы ее радость, вот сразу «лице», «лице», вот у меня такая ассоциация была, вот как «лицо». Ну, то есть уже можно как бы буковки, буковки какие-то прочитать, там «иса», буква «и». Вот. То есть я сам символы встречаются практически в каждой культуре по всему миру. То есть это универсальные знаки, или их можно встретить в какой-то интерпретации. Допустим, в Украине, например, вот этот кодок, он такой замкнутый, часто встречается. Или если ингус, ингус вот, тоже с замкнутыми краешками, или в одну или в другую сторону, это просто как бы интерпретация конкретной местности. Вот. Ну, хотя на самом деле Руны можно встретить и у, э, в Африке, и у Папуасов, и у кого угодно, потому что э, символы универсальны. Значит, э, по символике. Э, вот, каждая руна имеет... А, здравствуйте, вот еще наши гости. Вот присоединяйтесь. Э, я, в принципе, написала здесь короткое описание, что значит э, каждая руна и какое она проводит энергию. То есть, например, в вот Випеху. Первая э, старшая руна. Потапа. Материальный достаток, энергия для нового початку счастливого кохания. То есть если это карты, я вам потом всем покажу. То есть на основе этих труд я сделала потом еще карты. Вы можете потом ознакомиться. Если мы просто гадаем камушками или картами, мы вытаскиваем руну пеха, то мы можем радоваться, потому что космос нам говорит послание, что у вас будет хорошее начало, оно будет прибыльным, денежным. Это, конечно же, поднимет у настроение, это очень здорово. То есть это каждый знак. То есть если вам какой-то энергии не хватает, например, вот сейчас вот пасмурно, плохая погода, ну, плохая, но хорошая на самом деле. Ну, не хватает солнышка, да? То есть уже зима, то есть уже все пошло на уголь, холода. Не хватает, чтобы согреться там холодно. Вот есть такая руна Соло, тоже мы читаем букву «С». Солнечная руна, солнечная энергия, то есть стихия огня. Можно просто или это изображение носить с собой, или нарисовать на руке букву «С». И она будет вас согревать и добавлять в, ну, в свои энергии. То есть она будет на вас влиять. Когда э, луна вытирается, она значит, уже использовала свое влияние. То есть ничего страшного. Можно нарисовать другую. Перевернутый знак тоже имеет значение. То есть э, по-честному, э, чтобы, например, гадать, то, то есть надо не только прямыми лунами гадать, а вот так мешать, чтобы она какая, какая выпадет, такая и будет правда. То есть это послание богов, то есть символы это универсальные знаки, с, которыми, с помощью которых, которых высшие силы с нами общаются. Если мы готовы к этому общению, мы себя открываем и разговариваем с ними. То есть, например, если выпадает вам перевернутая руна, ну, не дай бог, ну тоже как -то пугаться не надо. Вот, например, если это защита высших сил, то это ну, уже означает, что у вас с этим как какие-то трудности, проблемы, надо над этим поработать. То есть это как э, предостережение. То есть, ну, э, то, на чем вам надо обратить внимание. В основном все значения позитивные. Есть несколько рун, которые имеют, я бы не сказала, что это негативное значение, это как бы настораживающее. Например, вот и Наутис, руны, которые почему-то боятся, но ну, просто как я вот уже начала про них рассказывать, бояться их не стоит, их нужно уважать и к ним прислушиваться. Например, Хаблас э, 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 руна разрушения, это руна взрыва. Это первая луна, которая мне попалась. То есть я пришла, как я сейчас с этой луной познакомилась, я просто пришла на мастер-класс. То есть мне попалось объявление в интернете, думаю, о, интересно, скажу. И пока я слушала где-то часа два про луну, я поняла, что я как-то хорошо их чувствую, что это мне близко. И мне захотелось их изучать дальше и с этим полностью ознакомиться. У меня на что ушло на это два года. Ушло почему так долго много времени, потому что мне пришлось, чтобы понять эту энергетику пропустить через себя то есть, каждый знак я рисовала пока я его рисую, я его проживаю то есть получается, что прямое знание которое ну, я получила я его материализовала и сама пользуюсь, и других угощаю как бы, пожалуйста пользуйтесь вот. вернусь к Хагалас, то есть взрыв значит мне сразу сказали, то есть это было только гадание, то есть каждый вытягивает а мне попался раз, не беспокойтесь, главное не нервничать, это все хорошо, да, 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 я не переживаю вообще. Ханас, это значит надо понять, что ты хочешь разрушить в своей жизни, это не значит, что твоя жизнь будет разрушена. Определись, что тебе нужно в твоей жизни избавиться, от чего избавиться. Например, от своей неуверенности, от каких-то проблем надоедливых, которые тебе мешают. Просто надо сесть, подумать, что же нужно разрушить, если ты не хочешь, чтобы разрушалось что-то такое, чего тебе не хочется терять. То есть надо разрушить, раз тебе сказала эта руна, прямое утверждение, ну, то, что тебе выгодно, грубо говоря.